Добрый день, действующие и будущие поставщики недвижимости для государства. Опять я снимаю на объекте. Как вы видите, что уже обои во всей квартире поклеены. И я в этой квартире обозначил, что здесь есть скрип пола. После этого мне стали спрашивать, а что делать со скрипом пола? Его, правда, по фотографиям не видно, его только можно услышать, и мы это выясняем у собственника. Если видим, что дом проблемный, например, или пол проблемный, то есть мы понимаем, что в этом доме возможно скрипа пола, то мы это всегда уточняем у нашего собственника. Если скрип есть, его нужно убирать. Я покажу примерно, что нужно делать. Конечно, скрип бывает, грубо говоря, 3 уровней сложности. Есть такой легкий скрип, где-то локальный, есть средний уровень, где уже скрипа много по квартире. Но есть тяжелый случай, который, по факту, уже даже скрип не получится убрать. Но это, как сказать, мы упустим, это редкий случай. Чаще всего скрип либо легкий, либо такого среднего уровня, который локально все-таки можно убрать. Я покажу, как это можно сделать. При этом мне задали вопрос, а что еще нужно спросить собственника, например, по вопросу того, чего из фотографии не видно. Здесь нужно понимать, что в госзакупке мы берем квартиры, которые максимально для нас выгодны. Это значит, что чаще всего мы поставляем квартиры либо на первом этаже, либо на последнем этаже. Отсюда вытекает вопрос. Если мы берем квартиру последнего этажа, то мы всегда у собственника спрашиваем, какое состояние кровли, протекала ли крыша, когда протекала, как давно это было ли вообще. И исходя из ответа, мы дальше планируем ход наших действий. Если нам что-то в отличие не нравится, мы думаем, что будем делать. То же самое касаемо первого этажа. Ну или второго этажа, если это малоэтажный дом, например, 1-2 этажа в доме, тогда даже второй этаж нас с вами этот вопрос будет интересовать. А так, если квартира на первом этаже, то мы всегда спрашиваем, какое состояние подвала. Есть ли в подвале вода, есть ли запах воды, как давно там какие-то были проблемы, когда там, не отопление прорвало или канализацию. То есть в такие моменты мы спрашиваем просто у собственника, потому что когда приходит комиссия, мы же запах тоже не можем по фотографиям уловить. И состояние подвала мы не можем собственника просто отправить в подвал фотографировать. По идее это можем, конечно. Но сами собственники в принципе знают, проблемный дом у них это или нет с точки зрения подвала. Почему мы это спрашиваем? У нас были, конечно, сложности в закупках, когда мы начинали, и эти моменты мы опускали, поэтому были проблемы, когда квартиры не принимали из-за кровли здания, были проблемы, когда не принимали квартиры из-за состояния подвала внутри, но там были очевидные проблемы, которые мы избегали. Даже по фотографиям. Вы можете увидеть по фотографиям, что в квартире натянут потолок, последний этаж, и протечек нету. Но задавая этот вопрос, вам собственник скажет, да, протечки есть, постоянно происходят, особенно в подъезде. И тогда мы просим фотографии подъезда, как это выглядит, потому что администрация будет подниматься в подъезде по лестнице, она все равно это увидит. Поэтому разговор о кровле – это просто разговор с мнением собственника, объясняя, насколько это важно. Теперь давайте вернемся к скрипу. Как убирать скрип, раз этот вопрос важный. Сейчас тогда перейдем с вами в другую комнату. Мы с вами переместились в комнату. В этой комнате достаточно большой объем скрипа, то есть это не где-то локально, а практически каждая доска издает звук скрипа. Я вам сейчас покажу, что нужно делать, и для этого мы разберемся вообще, откуда возникает скрип, то есть какие две основные причины скрипа. Именно мы берем две основные, есть еще, но мы берем с вами только основные причины скрипа, которые чаще всего возникают и которые достаточно, чтобы этот скрип убрать. Какой инструмент нам с вами понадобится? По большому счету шуруповерт, саморезы длинные и циркулярная пила. Вот она выглядит так, поэтому для скрипа пола нужно только саморезы, только шуруповерт и только циркулярная пила. Сейчас я вам покажу природу возникновения скрипа и что мы делаем. Так, когда возьму камеру в руки, иначе будет неудобно. Но смотрите, где возникает скрип. Первое место скрипа – это там, где доски соединяются с лагами. То есть под этими досками есть лаги, такие направляющие. Они идут с каким-то шагом. И в местах окончания досок находятся лаги. И к этим лагам эти доски пробиваются. И первый источник скрипа – это место соединения. Вот видите, здесь гвоздь, тут еще ряд гвоздей. Поэтому первое, что нужно делать, это саморезами перетянуть, то есть затянуть потуже, чтобы доска не гуляла. То есть это первый источник скрипа в местах соединения к лагам. Второй источник скрипа, как я сказал вам, что здесь находятся лаги. Лага идет от стены к стене. И второе место, где возникает скрип, это тоже, где идет доска. При этом она здесь не соединяется с лагами, а находится над лагой. То есть лежит просто на лаге. Так как в свою очередь она соединяется в другом месте с другой лагой. Но в этом месте тоже возникают скрипы, так как она касается лаги, и тем самым возникает скрип. Здесь мы тоже присверливаемся, точнее саморезами крепимся, чтобы это было более надежно и доска не гуляла. Третий источник звука, по большому счету, это места соединения досок между собой. Они же соединены
И когда мы ходим, они между собой двигаются, тем самым скрипят. Поэтому у нас с вами есть циркулярная пила, которой мы проходимся по всем швам. То есть все швы мы с вами проходим этой циркулярной пилой, тем самым изолируем каждую доску друг от друга. И после этого чаще всего скрип исчезает. После, конечно, лучше накрыть листом, там, не знаю, фанеры или ОСБ, и поверх уже можно делать линолеум. Но если пол более-менее крепкий, то можно, конечно, ну, точнее, более-менее ровный, можно, конечно, линолеум подороже взять, но лучше, конечно, постелить лист фанеры и уже поверх недорогой линолеум. Ну вот, буквально коротко я вам рассказал, каким образом убираются скрипы. Ключевой момент, конечно, можно весь пол демонтировать, чтобы вообще не было деревянного пола, но это будет удорожание ремонтных работ. Так как наша с вами задача поставить квартиру, которая полностью соответствует техническому заданию и подходит к заказчику, то удаление пола деревянного является излишним с точки зрения наших задач. Поэтому достаточно его укрепить и постелить линолеум. Если какие-то есть вопросы по ремонту или в целом по закупке недвижимости, пишите в комментариях, я их читаю, обращаю внимание и на все вопросы я, конечно, отвечу.